Висит на заборе табличка такая. Внимание! Очень большая и злая собака здесь всадили ночь охраняет. Не лезьте, иначе она растерзает. И каждый, кто эту табличку читает, уже не полезет, ведь он понимает. Наброситься может собака большая, облает, что она разорвет и скусает. Саду за калиткой и вправду цепная лежала собака большая-большая, лохматая, страшная очень. Однако была очень добрая большая собака. Собака мечтала, чтоб с ней поиграли, чтоб глаз по залкам ей потрепали, чтоб сняли ожень, побег отпустили, чтоб в дом в непогоду ее пригласили, чтоб дети к ней на спину смело взбирались, верхом на собаке по саду катались, и чтобы на речку купаться позвали, чтоб щетку и шерсть не причесали. Когда подходили, собака вставала, хмелала вось, хвостом не шмеляла. Но люди смотрели, там табличку читали. И сразу там глаз от нее убегали. Ведь думали люди, что это большая собака лохматая, злая-призлая. Страдала бедняга, не знаю, в чем дело. Большая собака читает.